Значит, добрый день. Это Ford Kuga. Стучит ходовка. Подергали за полуось. Стучит полуось. Сюда с О, сейчас. Вот такая вот балда. Не знаю пока, что с этим делать. Сейчас что-то подумаем. Тут еще просто проблема, где-то куда-то антифриз уходит. О, а ну вот так еще раз. О, это слышно, тарабанит капец. Ну, в общем, как-то так.